А Вы посмотрите, что на этом фоне за эти четыре месяца происходит на прилавках магазинов. Там только ценники не успевают менять. И не в сторону понижения, а в сторону повышения. А вы посмотрите, что происходит это в аптеках, на транспорте. Что происходит с тарифами, они как сбесились и все вверх лезут и лезут, я имею в виду, и на проезд то бишь на транспорт, на электрическую энергию, на воду, на газ. Собственно говоря, скоро будем еще устанавливать, вернее, драть с нас по новым тарифам за то, что мы дышим воздухом или вообще ходим по этой земле. Вы посмотрите, что за четыре месяца прошедших Ющенко делает в отношении того, чтобы как можно дальше Украину оторвать от России. С одной стороны, постоянные, правда, сейчас хоть перестали и в Америке, и на Западе поглаживать ее по головку и говорить, что ты нам нужен в НАТО. А он с устойчивостью и активностью, применения которых бы в других бы сферах жизни, скажем, в порядка в стране, в борьбе с бандитизмом, с коррупцией, с нищетой, с безработицей, безработицей и многим-многим другим нужно было бы заниматься, а он все время толдонит одно и то же. Вы посмотрите за четыре месяца, что же она делала, эта дама с бессердечным сердечком. Вообще в жизни бывает настолько парадоксы, чтобы взять символом для своей политической сердца и, собственно говоря, уничтожать это сердце. Сердце страны, сердце общества, сердце самого человека. Ведь то, что паны дерутся, а у холопов чубы трещат, совершенно очевидно. Но разве Ющенко и Тимошенко дерется Скажем, за то, как лучше сделать жизнь каждому из вас нет. Они Не дерутся за то, как можно больше вас ободрать, унизить, растоптать, чтобы были безмолвными существами и сидели и молчали. И нужны вы лишь только им тогда, когда пройдет время судного дня или выборного дня. Вот они за несколько месяцев к вам приедут, начнут разговаривать, начнут показывать, какие они хорошие, а вы все будете верить и верить и верить. И те последние заявления о том, что Ющенко обрадовал, кавычках, всех вас, о том, что он решил все-таки идти на второй срок, и та лютая ненависть к России, которую он проявляет во всем, и в том числе в своем заявлении о том, что он пойдет на новые выборы президента своей кандидатурой, и о том, что он готов еще диоксина выпить, для того, чтобы только его не называли малоросом, при этом не зная вообще истории, не понимая ее и не уважая, Потому что малорос это отнюдь не оскорбительно для живущего на Украине. Это напротив, историческая объективность, историческая правда. Но, увы, ему все мерещится. Он уже забыл, как четыре года, обманывая вас, говорил в экраны телевизоров, что ему снится русская березка. Теперь сны в нее поменялись. Теперь он готов уничтожить эту русскую березку и саму Россию. И мы с вами это ощущаем и каждый день, и каждый час. В особенности в, эти, в этот период, когда он пошел в открытую крестовым походом против Крымской автономии, против ее прав, за ее упразднение. И за учреждение своего здесь гаудлярства по цепу Гитлера когда-то, который пытался здесь остаться на века. И это все говорит нам с вами о том, что никто нас не уважает, никто за вас, никто, кроме Коммунистической партии, за ваши социальные, политические права, права человека. За конституционные права автономной республики Крым бороться не собирается. А не борясь мы все погибнем. Не борясь мы все превратимся в Иванов не своего родства. Не борясь мы отдаем поле брани для наших врагов. Отсюда и выводы. Выводы таковы, что мы проявили за эти четыре месяца новую свою политическую волю и гражданский порыв, собрал свыше полутора миллионов подписей крымчан за отстаивание конституционных полномочий Автономной Республики Крым. Поверьте мне, это очень серьезный мобилизационный ресурс. И, во-вторых, это более чем серьезно. Если мы с вами все объединимся, защитим конституционные полномочия Автономной Республики Крым, это значит, мы защитим и Крым, и Украину, и Россию, и нашу святую восточнославянскую цивилизацию. Мы защитим каждого из нас. Мы защитим завтрашний день. Не только наш, но и наших детей. Для этого мы с вами и беседуем в телеэфирах ⁇ Времени от времени ⁇ Для этого я и пытаюсь вложить вам понимание существа политического момента. А если хотите, свою душу для этого и партийная организация Крыма пошла на создание блока Грача, потому что менее через, через год нам предстоят те определения, которые будут выражены в выборах Верховный Совет Крыма. Блок Грача готов взять на себя всю меру ответственности, защитить вас и повеси вас по дороге благополучия. Благодарю вас за нашу встречу. Всего вам доброго.